что, в общем, все, как бы, знаете, вот там, где, э, я говорю, ну, слушай, Дима, мы как бы, что же получается на улице? И мы анализируем. Реально. Анализировать реально э, путем вот такого доставления освобождения. Поэтому нам, нас в улице ждут, мы должны укрепиться и выходить вот кто хочет, на улице, и площадя и там по заборам, под ну, по заборам, и этого, а забор, не, что говорит, не на улице, я говорю, так мы готовы, просто да. что, я говорю, вы согласны, чтобы мы там обучались? Знаешь, что как, как суд начинается с Духа Божия, так и освобождение. Смотри, вышло это, и это теперь наполнено с дарами. А то держама получается, не могла наполнить дарами. Была какая-то тьма, какие-то пробки, которым нужно дать Духу Святому это все выковырить из нас. И это откровение делает нас свободными. Откровение. Понимаешь? Кто-то имеет откровение, как Джон Лейт писал. Восемь человек из шестнадцати погибло уже. Откровения не было, все были верующими, извините. И вот пришло, как кто-то уже палил свет на эту историю об исцелении. Более того, когда, когда у Ророва стал говорить о том, что Белокраин, Бог благой, Он есть любой, Он так любит вас, Он благой и милости». Слушай, как казалось бы, на, на служениях люди ну, исцелились от, от того факта, что Бог благой, и Он хочет вам добра и благи, милости. И апостолям это не всем нравилось, потому что были уже э, утробовы это что Бог наказывает, если вы не будете хорошо себя вести, вам нужно э, работать над собой. Понимаете? Это как, -то, как -то удивительно, но это не всем разно. Я, когда использовала э, эти проповеди, когда я говорила о том, что Бог благой, на своих служениях и самих, представляла гораздо больше людей, и что вы доверяете Богу, вы открываетесь Ему, вы доверяете Ему, что что бы я ни делал, к какому бы я сейчас не пришел, Господь, безусловно, любящий. Какой бы кисяк я бы ехал, Богу есть нет, еще пока у нас. Сейчас три часа еще. Еще у нас час есть, спокойно. Да, еще есть. А сюда, если можно, да. Я хочу сказать, что для меня очень то, что действительно важно, это тот факт, то что я почувствовала свободу во Христе то, что я не боюсь, потому что в слове действительно написано, что и услышат голос, и пойдут. И когда я разговаривала с сестрами в своей церкви, ко мне многие подходят, слушают меня, то, что сказала Оля. И многие говорят, я бы тоже хотела, я бы хотела, но я не имею. И я вот в тех путях, ну, в тех шагах познания Бога, я радуюсь тому, что я свободу во Христе. Я не боюсь того, что я сделала что-то не так, я сделала, встала не, не там. И страх, постоянный страх, что что-то произойдет, что Бог, не то, что говорила только что Ира, что Бог не благой. И для меня важно то, что я это увидела, я это знаю, я хочу, я людям рассказываю. И люди хотят познавать такого Бога живого, хотят. Но страх того, как ты научишь, нельзя выйти и что-то по попробовать, другой кусок хлеба, потому что ты можешь отравить. Это ложь, это ложь дьявола, потому что если бы я не попала в свое время в э, ну, Пуховку, потом я попала к Кири, не было бы этого прогресса. Я бы не узнала бы Бога как отца, я бы сидела бы сиротой, но я познавала, я хотела узнавать Бога, я хотела наполняться, я хотела живых отношений. И Бог видел мое желание, и Бог использовал это. Он открывался все больше и больше и наполняет, потому что есть желание сердца. Нельзя бояться, потому что мне одна сестра говорит, ты не боишься, вдруг это не тот дух, и ты не туда пошла. Я говорю, я не боюсь, потому что я знаю голос Отца. Я знаю Его голос, я знаю Его сердце, я знаю Его откровение, я имею. Если ты не имеешь личных взаимоотношений, то ты можешь бояться. Но если ты имеешь отношения с Богом, ты никогда не ошибешься в том, что ты слышишь. От Бога это или это не от Бога. Поэтому для меня это очень важно. И это то, что хочет Бог в отношениях с каждым человеком. Близкие взаимоотношения. Интимные взаимоотношения, то, что меня год назад испугало это слово. Но сейчас я понимаю, что Бог это личность, которая хочет взять тебя крепко тебя держать, держать на руках и просто вот наслаждаться тобой и я смогу Господь. И в то время, как она говорила, у кого-то исцелялась правая рука вот в этом месте. Может быть это вы? Может быть это вы? Вот эта часть. Кто-то если, кто-то если нет, правая рука, вот мышцы локтя, мышцы ли, или что или что что это? Кто это? Не здесь?

жены. Да. Да, тогда я говорю, да. <соединяющие> <соединяющие> а, ну да, хорошо. Ну, сегодня я не наставляю и не получаю. Я сегодня просто делюсь тем, что Бог мне показал. последнее время действительно, муссируются ну, случай, там, последние дни, <соединяющие> сначала в сентябре планировался, там, конец света, да, потом 12, 12, 12, потом там 20 какого-то числа декабря. И все время вот это вот... И из христиан какие-то приходят там э, слухи, и от каких-то там вещунов бобов, дедов там и прочее, и прочее. И ну, вот что-то такое приходит, но я улыбаюсь, я всем говорю, слушайте, времени никто не знает. Самое главное, чтобы мы были готовы к этому, это принять Иисуса Христа. И тогда будет мир и покой, и вы будете ожидать этого времени, а не бояться. Его. Сегодня ночью... Ну, мы там уехали вчера приехали вечером в общем ночью не обычно не вижу снов и тут я уже утром осознаю что был сон какое-то море какой-то курорт я в какой-то компании мы разговариваем о вечности и я подвожу к тому что вот ну, на самом деле каждый должен быть уверен в том что будет когда все закончится то ли мы выйдем из тела то ли закончится этот мир вот, и нужно иметь э, вот такое вот, ну как бы, мир и покой, то есть не, не бояться этого, потому что на самом деле это предзнаменование того, что будет вечность на самом деле и с ним. И тут вроде какая-то девушка говорит, ну вот я типа, в это не верю, или я, я не помню, что она, или я хочу покаяться, и ощущение такое, что что-то произошло в воздухе такое, то есть движение воздуха такое мощное. Еще звука нету, еще нету, даже не, не прошло сотрясение почвы. Но я разворачиваюсь, и я вижу море до горизонта практически, и из-за горизонта поднимаются горы, и эти горы начинают просто их выносить в небо. То есть это ну, десятки километров. Можно себе представить, как просто гора взлетает. То есть начинает просто взрываться земля. Я понимаю, что земля заканчивает. Но самое интересное, что ощущение такое, что у меня нету страха, да, у меня нету того, что... У меня ощущение такое, ну вот, наконец. То, то есть ощущение такое, вот такое вот, вот, и я так типа что-то здесь говорю, разворачиваюсь, ну вот началось, как, как иллюстрация такая. Потом ну, как-то мы оказываемся в воде, то есть это не какое-то там э, цунами или что-то, то есть какое-то такая, типа, недалеко от порта, там, доплываем до порта и в порту. Чем дальше закончилось, я не, не знаю. Но ощущение такое, что действительно, вот мы находимся в последнее время. И там кто-то пишет, что вот в декабре там выключится электричество, там на три недели не будет. Я говорю, если не будет на три недели электричества, Господь как-то будет, как вороны, приносить мясо и будут питать. Я не знаю как, но что-то будет такое. Поэтому... Я абсолютно, мне самое важное находиться в месте покоя, то есть да, как ну, Мэйси я в скале закрыл, и все, и, и там спину только увидел. Все. То есть мне нужно сохранить тот мир и покой, который он мне дал, который сверх ну, вообще всякого понимания, когда действительно иногда все рушится, а люди говорят, а мы находимся внутри-то покой. И вот этот внутренний покой... Он, который превыше всякого разумения.